Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас мое старое стихотворение, написанное 20 лет назад. Оно называется «Шуя». По долинам бескрайним тоскуя, поплывет облаков белый дым, пролетаю над городом Шуя, вечным небом, пространством седым. Сокол с неба глядит на поляны, колыбели российских столиц, где охотники, сыты и пьяны, собирали подстреленных птиц. Время здесь протекает спокойно, как течение Волги реки, и волнуются строки невольно, ожидая Бальмонта шаги. А в глазах твоих синие выси, и леса, и церквей купола, и тоска, и воздушные мысли, будто с неба мне в сердце пришла. Вся любовью небесной сияя, никому не посмотришь в глаза, промолчишь, словно шуя святая, что иконы волшебной слеза. Шуя — это город в России. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поблагодари за внимание к творчеству.